Всем привет! Хотел бы продемонстрировать вам два неприятных звука, которые исходят от двигателя. Ну и, собственно, услышать какие-то ваши советы, предложения, что это может быть. Первое. Всего есть два симптома. Первое. Проявляется при работе двигателя. То есть, когда завожу двигатель, в принципе, этого постороннего шума не слышно, но если довести двигатель до где-то 3, на тахометре 3-4 тысяч оборотов, то появляется такое характерное жужжание, и оно уже никуда не уходит, то есть до самого выключения двигателя. Это раз. И второе, когда глушу двигатель, слышно жужжание тоже какой-то закрывающейся заслонки клапана. То есть мне на СТО говорили, что, наверное, проблема в клапане EGR, но как-то внятно ничего не сказали. В общем, я сейчас по порядку продемонстрирую два вот этих симптома и надеюсь, вы мне поможете. То есть начнем с первого. Сейчас просто заведем двигатель. Сейчас вот ничего нету, выйду на улицу. Вот первый симптом, он исходит вот примерно отсюда, вот из этой вот части. И сейчас его практически не слышно. Сейчас хорошенько погазуем. Вот я его уже из салона слышу. Вот он и появился. Я думаю, вы должны его тоже услышать. Вот по ощущениям он идет где-то вот из этой части. Откуда точно сказать не могу. Это высокочастотное жужжание. Вот если поглубже засуну руку, то в принципе чувствую, как эта вибрация идет вот по, я тут не знаю, это трубки, провода, в общем уходит туда вниз. Вот, скорее всего, даже вот, сейчас точно не знаю, что там находится, но вот пальцами указательными, вот я нажимаю сюда, звук идет отсюда, вот это сейчас вибрация. Можно даже попробовать понажимать пальцем, и вроде как немножко звук меняется. Это первое. И второе, сейчас я вернусь в салон. Думаю, сейчас, в принципе, услышите это из салона. Сейчас я буду глушить двигатель. И, в общем, симптомы вот это исходят вот прямо передо мной. То есть, я еще на улице выйду, покажу. Но, думаю, вы его так услышите. И вот он, в общем, прожужжал, и все, что-то там закрылось. Сейчас еще, не знаю, может попробую успеть еще раз завести и быстренько выглянуть на улицу или открыть дверь просто. В общем, тот звук, его сейчас опять-таки нету. Заново завели двигатель, если газанем, он, конечно же, опять появится. Вот сейчас. Вот, в общем-то, и все, вот где-то из вот этой области, вот так. Всем спасибо, надеюсь на ваши советы.